Дорогие друзья, с вами Брайан, и сегодня мы попробуем делать настоящий костер в Майнкрафте. Ну что ж, приступим. Нам нужен совсем один командный блок. Да, пишем такую команду Givi собачка P Майнкрафт командный блок. Вставляем эту командочку, вам дает командный блок. Да, наступил следующий день. Я сам чудом не знаю, как у меня еще такие все команды остались. Я чудом не знаю, как-то все чудом случилось. Ну ладно, мы продолжим. Вот эти команды и вот это как-то яйцо. А, да, я понял, это яйцо я еще оставил. Ну что, давайте приступаем. И, кстати, это все будет работать на версии 1.8, что ли. Так, вставляем команду, которая будет ссылочка в описании. Берем кнопку. Вставляем и нажимаем, и как ждем, машинка состраивается, и у нас появляется сейчас на место вот этого командного блока, здесь появится костер. Как видите, если мы включим дождик, то у нас, конечно же, он потухнет, как в реальной жизни. А если мы на него наступим, видите, сейчас попробуем, не то нажал, извините, Team Set. Так, вот видите. Ну ладно, не буду включать, вот, как видите. Костер. Ну что ж, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока, пока-пока.